Много вопросов ко мне приходит по поводу кашля. Влажный кашель, сухой, который долго не проходит. Задают вопросы, чем лечить кашель у ребенка, чем у беременной женщины. Хочу сразу ответить, в любом случае надо прежде всего искать причину кашля и назначать препараты индивидуально. Более 1000 гомеопатических моносредств могут вылечить кашель, а комбинация из 2 препаратов дает достаточно большое количество рецептов. И не каждый возьмет на себя ответственность, не глядя на пациента, заочно лечить кашель. А подобранная на приеме и назначенная индивидуальная гомеопатия за пару недель уберет даже самый затяжной и трудноизлечимый кашель. Для подбора препаратов и составления индивидуальной схемы лечения кашля врачу-гомеопату необходим опыт и достаточно высокий уровень образования. Важно четко определить характер кашля, причину его возникновения и конституциональный тип пациента. Только так можно быстро и радикально вылечить сухой, влажный, затяжной кашель у ребенка, начиная с 3 месяцев, у беременных женщин и очень пожилых пациентов. Кстати, наше лечение обойдется вам значительно дешевле привычного.